Пока еще раздают, я еще раз повторяю основные принципы. Заголовок. То есть, на предложения с благого в прошлом времени. Вот. Основная мысль -за заголовки первого абзаца. Отвечаем на вопросы, что, где, когда, кто, как, так, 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 почему. Но, может быть, вы не ответите на все вопросы сейчас, в заголовке и вот в первом абзаце, потому что у нас еще есть последующие, но это как бы такой. Пишем от третьего лица, не ямы, а в стороне, как бы наблюдается стороны, пишем, наблюдается стороны, и пишем то, что видим, и то, что слышим. Понятно, да? А теперь смысл задания вот такого. Все вы знаете с детства сказку старики, старухи и да? Все знаете, да, сказки? Припоминаю, ну, на же в детстве, в школе учили, -то, только такое. Может быть, современные молодежь уже не учат, я не знаю. Я не знаю, но вот мое поколение и среднее поколение, все мы выросли на этих сказках, да? Про старика и жакую старуху, которая вот осталась ни с чем, да? Вот давайте представим, что вы, как при корреспонденты, пришли стали там в стороне, и должны написать новость по тому, что, что случилось там на берегу моря. Понятно, да? От вас требуется написать не полную новость, только заголовок и первый абзац, а? в котором вы как бы скажете все основное, а в детали там, вот, в детали разговора, может быть, там с рыбкой, там, моротенили, задание. Но вы сюжет сказки знаете. вот, С детства. Задача написать расширить мысль. Вот это, в этом заработке реализации нужно, чтобы потом мы могли прочитать, понять, что там происходило в море. Вот, в этой избушке. Понятно, короче, да? Пожалуйста, работайте.